Дальше. Вот здесь находится очень удобная детская, которая действительно нужна заказчику. Еще раз внимательно посмотрите на эту детскую. Сейчас она отражает действительные потребности заказчика. В конце я еще раз покажу вам дизайнерскую планировку и просто подумайте, можно ли было в той квартире разместить то, что я вам сейчас показываю. У заказчика, для справки, 2 детей. В будущем он планирует заводить еще и 3-го, и на данный момент ему как минимум нужно следующее. В первую очередь, место, где дети могут хранить свои вещи. Во вторую очередь 2 отдельных кровати, по одной для каждого ребенка. Также ему нужен большой учебно-рабочий стол, где эти дети совместно смогут учить уроки. Еще раз повторюсь, совместно, потому что это важная часть семейной культуры в данной конкретной семье. Ну и самое главное, заказчику нужна альтернативная электрика, которая спрятана под обоями и которая позволит вместо односпальной кровати сделать 2-спальную, когда появится 3-й ребенок.